Друзья мои, сегодня я вам покажу, как я готовлю рыбу хек тем способом, которым готовила еще моя мама. Я считаю, что это самый вкусный из всех возможных способов приготовить данную рыбу. У меня в наличии 700 грамм данной рыбы. Рыба у меня замороженная была, я ее разморозил. Так как мы не дальневосточные жители, то в свежем виде у нас ее в принципе не купишь. И первым делом я срежу все плавнички, потому что они острые, колючие, как иголочки. Оставлять мы их на рыбе не будем. Так вот. Так поступим с каждой рыбиной. После того, как мы удалили все плавнички, мы берем наши тушки, они у нас все распотрошенные, уже обезглавленные, в продаже без хвостика, и нарезаем вот на такие вот кусочки. Вот такие порционные кусочки у нас, которые мы будем жарить в дальнейшем. После того, как порезали, рыбку мы солить не будем, солить мы ее будем во время приготовления, во время жарки. И сейчас подготовим нашу сковородочку. Разогреваем. И растопим на сковородочке сливочное масло. Жарить мы будем именно на сливочном масле. Только на этом масле рыба получается вкусная, с таким сладковатым привкусом. Огонь убавим на самый-самый минимум. И выкладываем нашу рыбку. После того, как обжарили 2-3 минуты, сверху добавляем соль. Накрываем крышечкой и оставляем томиться на несколько минут. Запах стоит обалденный на кухне, когда рыба готовится на сливочном масле. Этот запах трудно передать. Рыбка у нас обжарилась с одной стороны, и мы ее перевернем. И немножко добавим перчика свежемолотого. После того, как перевернули, мы присолим рыбку с другой стороны. И после того, как мы ее пожарили минут 3, можно выключать, наша рыбка готова. За счет того, что она готовилась на медленном огне, она не ужарилась, форму свою не потеряла. Так как рыбку мы жарили на сливочном масле, рыбка у нас с ароматным сливочным запахом. Такая вот нежная. Со сливочным привкусом. Просто бомба. Если вы хоть раз приготовите по такому способу, я вас уверяю, что по-другому вы уже хек готовить никогда не будете. Всем спасибо за просмотр. Ставьте палец вверх. Подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока.